Дивіться, пане Миколо, от е, така ситуація на заході та у центрі співпраці з Європою підтримують в середньому 94%. на півдні та сході 63%. Найбільшу підтримку європейським цінностям виявили респонденти від 18 до 29 років. Проти ті, кому за 60. на Дніпропетровщині, Харківщині та Запоріжчині євроінтеграцію підтримують понад 56,5%, а на Донбасі вдвічі менше лише 27%. От як ви можете прокоментувати ці дані? і як ми можемо на них вплинути? Ну ви знаєте, я вам скажу одночто: що є е, ми сьогодні слышали, вот е, і знаємо те, що захват э, На Востоке происходит массовый захват э, радиостанций, телестанций. И э, прекращают вещание, как говорится, украинских каналов. Но взамен, но взамен, как говорится, вещают российские каналы. Вы знаете, я имел, как говорится, особое удовольствие, в кавычках, наблюдать э, за российскими комментаторами и э, за российским телевизором. С одной стороны, как говорится, э, факты э, даются... Э, ну, вернее, сам факт произносится достаточно правдиво, дается репортаж и так далее, но комментарии, которые следуют. Они совершенно, как говорится, ну, ни в какие ворота, как говорят, не влазят. И вот это, эти комментарии, и вот это отношение, и вот это, как говорится, насаждается среди восточных, э -э -э, восточного нашего населения. В Луганской, Донецкой. Я не исключаю, что и Херсонская область, она подключена, как говорится, к этим каналам, поскольку они имеют возможность видеть российские каналы. Там йде сплошна фальсифікація тих самиті, які працюють у нас здесь. Себто, якщо я вас вірно зрозумів, от саме таке викладення події із російського боку і є визначальним чинником формування тієї прихильності громадян з цього регіону нашої держави до Російської Федерації. Конечно, что только этим я и могу объяснить, потому что, вы меня простите, люди с восточного региона абсолютно заведены, ну, абсолютно уже информированы о тех событиях, которые происходят как в центральных регионах, так и в западных регионах. Они почему-то считают, что в западных регионах это в основном настроены против, как говорится, них, против э, того, чтобы, чтобы мы сближались с Россией и так далее, как говорится. Но это же все чепуха, это же абсолютно не соответствует действительности. А им это просто-напросто, э, вот такие комментаторы, как господин Киселев и ему подобные, просто-напросто вкладывают в сознание.